Добрый день! Сегодня мы поговорим о печах с духовками сербского производителя и российского. Первое изделие начнем с сербского производителя. Печь Olympia Stone с духовкой сверху, снизу у нее находится топка. На духовке имеется термометр, противень идет в комплекте. Все герметично проложено керамическим шнуром, который выдерживает высокие температуры. Имеется поручень для полотенец, варочная поверхность чугунная. Двери печи выполнены из чугуна. Топка полностью чугунная, с двойными чугунными стенками. Есть регулировка подачи воздуха на стекло и снизу регулировка подачи воздуха в топочную камеру на горение. Выделенный зольник отдельно, очень удобно. Механизм стряхивания золы. Топочная дверь тоже проложена керамическим шнуром, что обеспечивает режим длительного горения. То есть печь может работать до 10 часов в режиме длительного горения. Стенки печи выполнены в плитке камень талькохлорид. Это теплонакопительный камень, который долго держит тепло, от него более мягкое тепло, то есть для этого здесь и применяется плитка. Не нагреваются ручки, очень удобные. Выход дымохода в этой печи осуществляется сзади, сама печь конвекционная, вот отсюда будет она дуть горячим воздухом. То есть это топка чугунная, а получается промежуток у нас воздушный и плитка. То есть как каминофен она работает, быстро прогревает, просушивает помещение. При этом можно готовить и выпекать, на плите что-то приготовить. По мощности эта печь отопит кухонное помещение размерами до 90 квадратных метров при высоте потолка 2–2,5. Весит эта печка до 300 килограмм, то есть никакого дополнительного фундамента, укрепления она не требует, может стоять в любом доме. Вторая печь, о которой мы поговорим, это Эко-камин Бавария российского производителя. Значит, это тоже стальная печь. Здесь тоже присутствует чугунная варочная поверхность, но она больше, чем в сербской. По высоте печь примерно такая же. Она тоже конвекционная, дует горячим воздухом, быстро прогреет и просушит помещение. Выход дымохода осуществляется сзади печи. Сбоку есть керамическая плитка. Но если сравнивать с сербской, то здесь плитка попроще. Там талькохлорид, натуральный камень, здесь просто керамогранит. В этой печи, конечно, попроще устройство дверей, да, то есть тут стальные двери на одном креплении, есть термометр тоже, присутствует подача воздуха даже в духовой шкаф на стекло, чтобы оно не пачкалось, не налипала грязь так сильно. Вот. Ну, противни, решетки, все присутствует. В сербской печи мы видели, духовка, в ней была крашеная сталь, здесь нержавейка просто. Топки тоже дверь стальная, все будет проложено тоже герметичным шнуром, то есть в режиме длительного горения здесь все тоже работает. Дверь стальная, внутри топка стальная, она футирована шамотным кирпичом. Подача воздуха на стекло происходит вот отсюда постоянная, она не регулируется, как в сербской печи. То есть там мы можем регулировать эту подачу, здесь мы не можем регулировать, она просто постоянно подается воздух на стекло. Вот. Подача воздуха в топку на горение вот регулируется таким рычажком. Здесь нет зольника, то есть он есть, но выделенного его нет. То есть ручкой, как там, мы достать не можем. Здесь вот такая вот история. Мы поднимаем колосник и вот так вот вытряхиваем зольный ящик. Ну, тоже не очень удобно, если сравнивать с сербской печью. В печи российского производства, конечно, больше панорамное стекло. Большое, красивое, то есть это прям хорошая печь-камин такая, то есть там мы видели маленькую дверку. Если их сравнивать по весу, это тоже до 300 килограмм печь весит, то есть она может быть установлена в любом доме без каких-то дополнительных укреплений, растяжек. Подводя итоги, скажем, что печь российского производителя, у нее достоинство – это большое панорамное стекло, духовка из нержавейки, огромная варочная поверхность,
Печь конвекционная, быстро нагревает помещение и прогреет. На ней еще можно дополнительно готовить. Говоря о сербской печи, у нее достоинство – это полностью чугунная фурнитура, ручки не нагреваются, поддон тоже есть в духовке и много регулировок. То есть мы полностью регулируем все процессы горения в печи. Ждем вас в нашем магазине на Софийской, 66 или на нашем сайте ogner.ru.